Пришли на пикник. Ксюня, Сереня, Алиса, Киря. Половим. Костерчик у нас тут. Скоро чего-нибудь, с чего мы хлебушка, сосисечек пожарим. Вот Месси. Река Вишерка. Дикий лес с папоротником напротив. Кир, чего ты? Тут даже глубина намного меньше, чем это. Так Илюха и говорил, что здесь не река, а по колено воды. Ну закидывай уже. Так червя нет. Сейчас Алиса принесет. Так неси всю баночку. Ну, неси. Да пока не надо. Вот, комары. Алиса, аккуратно. А Кирюху не попрыскали, да? Красота. Что у нас там, Киря? Рыбачит? Киря скорее заглотил хлебушек жареный с сосисечкой, с огурчиком и побежал за удочку. А Месси все огурчики тут собирает и яблочки. Кто что даст. Да хорош ее кормить уже. Красота. Кирь, как улов? Алиска, у тебя рот весь черный от хлеба в угольках. Все, подъели, теперь пьем чаек. А? Вкуснота. На, запей чайком. У него тоже весь черный рот. А у меня теперь, мам. Не сказать, что чистый, но почище. Как у Сережи? Птички поют. Или как у Ксюши? Ближе к Ксюше уже. А где грязно? Ну, теперь нам надо огромную щуку поймать. Мы ж ведро брали под трофей. Что у нас там с костерком? Все, догорает? А теперь? Нормально. Вот одна щука. И Мэйся на природе. Мэйсь. Мэйсенька, Когда Мэйсенька, девочка, Мама. что-нибудь хочет съесть. Знаешь что? Когда ее сверху снимаешь, у нее вот такой вот очень длинный Длинный нос. нос? Да. Да. Покажу, где мы разместились с детворой. Заодно до рыбака дойду. До нашего. Вот на такой пристани мы сидим. Чаевничаем. Киря, твой стаканчик, который полный. Красота. По таким ступенечкам спускаемся. Вон Киря червяков накопал. Обожаю эти места.
Очень красиво. Душа просто отдыхает от всех проблем и от всех неприятностей, которые сейчас вокруг всех нас. Рыбешки ловиться не хотят сегодня. Ну, может, кто и клюнет. Ну чё, рыбак, попил? Яблоки на природе вкуснее. А если их еще чайком сладким запивать, вообще изумительно. А уже первые поклевки были. Да ты чё? Вот там и тут был. Ну так-то вот плещется рыбка, видно местами. Ближе где-то к середине или туда. А из-за ветра-то не закинут. Грузила потяжелее, да, надо? Ау. Не знаю, решим.